Реминисценции. Поэзия Владислава Мартыновича, часть 8. Реджека. Перепоясаны колоколами стражи материи в мире духовном. Маски рогатые делают сами. Черепа высятся, будто короны над их процессией, тем карнавалом, что отмечает зимы удаление. Эхом капель отдается в металле, вмиг этот эхо встречается с тенью. Благо духовность, а зло — это духи. Их воплощение в энергии тает, тех, что вздымают за ритмами руки, тех, что их силы вновь опускают. Встреча их словно в шагах столкновения, где, отступая, вперед уже смотрят. Хаос и грохот скрывают движение, строится ряд по четыре или по три. Нет возрастов в этом вечном развитии, на перекрестках сливаются группы, с духом в животном встречаются виде, страх побеждается силой грубой. Так возрождению путь расчищают, средства иного в веках неизвестно. В проводах сумерек солнце встречая, жизнь побеждает бесстрашно и честно. Отрепьев. Послушника путь, иль монах, или царь. Послушник в смирении сгорает живьем. О будущем грезит, о прошлом не жаль. Кто дерзок, тот будет стоять на своем. И шанс подвернется, откроется дверь, из кельи на свет юный ринется вождь. Кто хочет, тот верит, трусливый не верь. Гроза — это молния, ветер и дождь. Поскачет к врагам, воскресивший мечту, о месте, что ищет повсюду предлог. Играющий роль, ты подобен шуту, что метит в цари, дав безумный зарок. В огне обещания сильнее горят, когда их питает гиенны смола. Послушник, царевич, о нем говорят, и слава его выжигает дотла. Отпущено время на дерзкий обман, вот сыграна роль и пора уходить. Порыв иссякает, порыв то не план, что порвано, то не дано возродить. Внезапный удар, гибнет шут, гибнет царь, послушник проклятию предан навек. Он всадником был, оседлавшим кошмар, что ныне отпущен без всадника в бег. Сивилла. Право смертной дано возлюбить божество, и проклятием оно от лица своего той ответит, что смерть жизни вечной предаст, больше ей не узреть юных пламенных глаз. Книги быстро горят, годы тлеют в ночи, боги в них говорят, внемли им и молчи. Старость прошлым жива и грядущее зрит, вечность вечно права, сквозь уста говорит той, что в чуждой земле мрак нашла и покой, белый лен на челе, страх скрывает собой. Но едина цена, сторговать не дано, цель живущих ясна, пить с богами вино. Трижды вспыхнет огонь, уцелевший прах, пепел, глупость не тронь, воля вон в попыхах. Пламя вновь увлечет братьев жерло войны, мир окажет почет лишь клоку седины. Вот родная земля, смерть, бери же скорей. Предсказания велят боги сжечь на костре. Где вершины, там. Где вершины, там бездны. Вопрос, где же странствует дух? Разрешается сложно, ведь дух безотчетно и дерзко пламенея живет, прорывая сквозь взор или слух, попирая скалу, балансируя прямо на леске. Воля неуловима, мысль слова бросает, как тень. Силуэты внезапны, и время — душа силуэтов. Жизнь — пожар или тленье, но свет ее благословен, если песня живая во мраке под звездами спета. Что же гонят тебя? Что же гонишь ты? Чем ты гоним? Отвечай же, гонимый, молчи пристыженно, гонитель. Расстояние — ничто. И пространство, лишь призрачный дым, раскрывает конец тех начал, что никто не увидел. Поражение побед неизбежно в мирской суете, но оно — очертание конечной победы духовной.
Так иди же скорей по бурлящей бездонной воде, заблуждающим пламенем, к выси своей безусловной. Нордлинген. Древний сокрытый кратер, город в себе скрывает. Скальных пород каскады, взгляд издали встречает, чтобы потом спуститься в мир старины и башен. Кажется, это снится, дымкою сон украшен. Улочки между домами, готики ясной хрупкость. В бездну вглядитесь сами и проявите чуткость. Жерла мечты скрывают, спят в колыбеях перлы. Силы всегда играют, так, чтобы души пели. Фирос Шах Котла. Джинны в обителях мертвых живут, гений-изгнанник блуждает в мирах. Нужен ему лишь особый приют, тот, где живущих питается страх. Страх, что энергию их заключив, пиршеству джиннов затем передаст. К прошлому джинны имеют ключи, в будущем их несомненная часть. Город, что гордостью некогда слыл, ныне оставлен, так было не раз. Мир параллельный в нем словно ожил. Мир, что ужасен бывает для глаз, мир, что изгоев влечет и манит. Здесь они жизнь покидают свою, цвет этих стен, как могильный гранит. Им они силу навек отдают. Вот красота, восхищение не ждет, этот мираж вдалеке от страстей. Это не только приют, но оплот, россыпь забытых фрагментов, частей. Самоубийцы, не люди одни, есть города и народы среди них. Кто они? Те, что забыли про дни, ночь превращая в безудержный миг. Ментухотеп. Кто угоден войне, тот преследует мир. Жертву наедине, мощью собранных сил, он приносит во тьме свет над нею пролив. Ночью грезя о дне, день собой поглотив. На охоту идет воин в чрево пустынь. Он с собою зовет тех, кто вечно один, тех, кто странствует там, где хозяина нет, позабывших про храм и не чтущих завет. На земле, под землей, всюду правят враги. Их ведет за собой мощью страшной руки тот угодный войне, кто охоту познал. Повинуйтесь десне все, кто страх увидал. Страх подобен орлу, он преследует всех, и такому челу сдастся дольний успех, а потом повелит сдаться слугам врагам, ведь охотник не спит, воздает по делам. Цвет короны охра, лен ложится как свет, шепчут губы, пора, дух стяжает расцвет. Прощание Мазарини. Пятна на коже, в висках седина, руки трясутся во тьме. Жизнь, что исчерпана ныне до дна, словно в пугающем сне, близит минутою каждый конец, неотвратимо, но вы. Вот перед ним провокатор и лжец с видом согбенной головы. Шагом неровным, цепляясь за все, ныне пройду по дворцу, где получал я от жизни свое, мне, как святому отцу, страхи и боли несли, а взамен я их сокровища брал. Совесть виновным, а правым безмен, так я тогда понимал. О, мое злато, дай ныне, в сей час мне насладиться тобой. Ты была радостью вечной для глаз, и, возвышаясь горой, вторила свету серебряных гор. Вот они, тоже мои. Брал я всегда, просто так и на спор, жаль, они хуже змеи. Вот и алмазы, каменья, слезу ныне смахну невзначай. С вами прощаюсь я в эту грозу, каждому брошу прощай. Это украл я, так словно купил, тоже купил, как украл. Скрытно их все на себе я носил, только б никто не узнал. Зависть на выдох и ревность на вдох, принцип всей жизни моей. Тот не пройдох, а кто в ревности плох, зависть же шепчет, разбей. Все, что мешает тебе обрести, то, что без права твое. Долго я был у продажных в чести, впрок возвышая варье. О, наконец-то, картины висят, мой бесконечный музей. Пусть после смерти возьмут, что хотят. Ныне ж за мощью дверей я перед каждой из них проползу и распрощаюсь скуля.
Взгляд при свече, что со мной унесу в тьму, куда предки велят. Здесь короли и герои, и чернь, словно я был среди них. Всех я познал в мой сияющий день. Ночь же обрушилась вмиг. Власть ненавидимой долго держал, нужный клянущим во всем. Вот зеркала, в них беззубый оскал, что настоял на своем. Сколько придется оставить? Кому? Только в окно посмотри. Нищего грабят, вцепился в суму. В небе уж проблеск зари. Держит суму он сильнее, чем жизнь. Видно, дотоле украл. Все мы ничтожны и все мы дрожим. Я ж больше всех, кто бы знал. Сил уже нет, да плестись бы в покой, рухнуть в перин кружева. Утром врачи, возвышаясь горой, скажут, наука права. Я ж не услышу их галиматьи, только без боли б скорей. Ну же, ползущий, отныне лети, страхи, как цепи, разбей. Тассили. Эти петроглифы ветром изваяны, иероглифики мир изошел с этих верховий укрытых окраинных, духом видений, чей облик обрел, плоть в отражениях, воспоминаниях, вновь завещав упрощением букв, скалы в песках, воплощенные здания, их обнаружишь, пыль времени сдув. Животворящие воды оставили окаменелые жизни следы, души здесь те, что рождение славили, шли на охоту в округах золотых, в черных тенях красной охры их образы, блики костров оттеняли в ночи. Это дыхание предшествует голосу, это дыхание, что в танце кричит. Своды и стены, едины в век каменный, что здесь завещан во веки веков. Это пещера, утроба оставлена с криком рождения, заклятий и слов. С криком, который рождение памяти, инициации в жизнь обратил. Ту, что однажды вы тоже оставите, ветры, чьи стоны мир дольний забыл. Эпоха Муромачи. Суровость с изыском друг друга встречают. Гармонию ищут отныне друг в друге. Букеты цветов, церемонии чая, сознание нового верные слуги, покой этикета, тончайшая драма, все этикой строгой пронизано хладно. Вот ткань, как экран между жизнью и храмом, вот сталь, на которой начертана каной. Со смертью не спорит жизнь странная эта, она ее петь заставляет и плакать. То колокол медный, вопрос без ответа, то гром барабана, ответ и расплата. Над пышностью тонкость изысканных линий, прямых без затей, но положенных точно. Точеный изыск, золотой, белый, синий, средь зелени сада и в сумраке ночи. Неведомо саду пустот превращения, и спрятано нечто всегда в полукружье. За солнцем сияющим следуют тени, ему подчиняясь средь жара и стужи. Эпоха аскетов, эпоха эстетов, сюжеты спектаклей распишет на шелке, и маски страстями расскажут про это, слагая судеб воедино осколки. Койкенхоф. Парад цветов по улицам проходит. Весна всегда жива средь многоцветия. Земля давно посажена здесь в водах, растет в цене, как редкое наследие. И садят в ней тюльпаны, гиацинты, прекрасных древ рассвеченные кроны. Корнями их земля с водою свита, под небом ясным, северным, бездонным. Великолепие дышит лепестками, колышут стебли, легкие касания, стихий, что пишут плавными мазками, переводя эмоции в желания. Нет, обладать прекрасным невозможно, оно и рядом, и неуловимо. И струн полос касайтесь осторожно, встречаясь в цвете с музыкой незримой. Хакусай. Сон вулкана, восстание моря, гром прибоя, безмолвие света. Это контуры волн и нагорий, что вдали отпечатаны где-то.
отпечатаны в запечатлении монохромных деталей отдельных. Ткань – экран, что доносит свечение. Ткань – бумага, конечности цельной. Бесконечность для инвариаций, где движение полунамеки. Умножается ткань раз за разом, нить за нитью, за этим пологом вечно кроется где-то мгновенье, недосказанно громкое эхо, и фигуры, застывшие тени, над природой, как странные вехи. Пена призрачна, лезвие мощно рассекает ее, не колеблясь. Мастерство там, где знание точно, гений там, где ему захотелось. Дисциплина, само созерцание, что между ними челнок незаметный. Ткань, поверхность, само расстояние, время, краска в глубинах заветных. Острова рассекают просторы бурных вод, оставляющих раны. Города — это призраки горы, корабли — приношения дани. Пустота наполняется страстью, чтобы дать изменениям причину. Вот природа судьбы и ненастья, что судьбу увлекает в пучину. Сокотра. Четыре острова в Индийском океане. Вдали арабский берег раскаленный. Теряет здесь значение слово «странно», и новый смысл стяжает удаленно. Сюда попасть — блаженство пилигрима, чей путь ведет не к цели, к обретению. Судьбы здесь нет, она сама гонима, отсюда вдаль, за выбеленной тенью. Осколок мира есть осколок жизни, ведь мир есть жизнь, а жизнь — собрание качеств. Его в морях когда-то скрыли джинны и подчинили путь к нему удаче. Драконья кровь из древ его сочится, и ею красит жизнь свои одежды, чтобы затем в них снова облачиться перед лицом трепещущей надежды. Спирипоэтика. Поэзии средства и цели живут, сознанием полность и строя его. Им судьбы вселенной природу дают, а предназначение правят рукой поэта, посредника, мага, гонца, что в плоть облачает те средства и цель, которыми образы пишут с лица, подобие пряча в конструкциях тел. Из красок поэзию цвета творят, из звуков поэзию музыки ткут, нашедшие с нами через них говорят и разумом с силой контраста влекут к поэзии мысли, пространство чертя, эмоций поэзии, что без конца, без времени чувства и время родя, чтоб снова в прекрасном родилась краса. Поэзия слова дает свою мощь, поэзии дело, что всюду в огне, влечения борясь, удаляются прочь, отверженных плоть растворяя в вине. Из прозы поэзия вновь восстает, духовность заклятую овеществив, и вечную новую жизнь обретет, гармонию ритмами провозгласив. Древостровое. Древостровое, хоть рядом, не вместе, между собою все спорят о чести. Вечны те споры, для древа что помнит, травы же скоры, их числа бездонны. Древо едино и личностно цельно, кроною дивной, что россыпью спелой, сочных плодов изобильно покрыто, славно без слов, велико не для вида. Высокомерие трав бесконечно, массою целую, той, что далече, распространяется, все покрывая, кичесть старается, сквозь прорастает. Полны насмешек и непонимания, вся их поспешность и все их старания судят и быстро, и просто поверхностно, словно от искры горят буйно ревностно. Древо-росток незаметен годами, скрытый зарок столь же сильный, сколь ранний. В царстве травы он смиренно проносит, словно главы неподъемли не просит. Но день приходит, и вот неизбежно, ветви к свободе направив безбрежно, древо возвысит над прахом ковыли мощь своей истины, мощь своей были. Будет так трава тогда годы, столетия, корни питать его в солнечном свете, будет служа ему знать свое место,
гущей невиданной, бренною бездной. Сен-Шапель. Природа стекла есть плавление, так плавится свет в пограничье, даря себя сквозь расщепление, собой формируя обличье, что память традиции дарит, границы фантазии рисуя, симметрии сотни по паре, свой смысл обретают в текстуре. Войдите под своды, что хрупкие, под арки, что ввысь воспаряют, ни камни, ни стекла, но руки, вас светом своим озаряя, касаются вас многомерно, вы счет потеряете где-то. Сердца, словно блики, чрезмерно пульсируют в пении света. Где стены, фигуры, что лица, коль грани под светом танцуют? Здесь камень за светом стремится, художник лишь танец рисует, стремлению себя подчиняя, о раб, одаренный свободой, тот веру и смысл познает, кто грань испытует природой. Sandy Glacier Caves. Чистое воображение снежных драконов рождает, требуется восхождение и погружение, где тает глетчера в толще немая, чтобы постичь их и встретить. Воображение тает там, где реальность в ответе. Вот отпечатки сознания, видишь поверхность живую, грань исчезает за гранью, массы на массах рисуют. Это обитель искусства, где естество отдыхает, тайну безмолвия и хруста лишь пилигрим постигает. Чтобы пробиться сквозь камень, надо ему стать подобным. Это постигните сами, истина немногословна, холод тепло поглощает, пряча в красе свою слабость. Кто ж тебя, путник, встречает здесь, где торжественна радость? Тотем. Звериное семя в природе людской, и древо его прорастает в родах. Их предки изгои, и каждый герой искал себя в стаях и дольних стадах. И кто где нашел, то большое свое в себе закрепил, передав и развив. Орел, что гнездо на вершине совьет, орел, что парит, недоступен, красив. Пернатые хищники, странники дней, их танцы по кругу за солнцем идут. Поют они песни во тьме среди огней, их предки внимают, потомки грядут, чтоб качество их превращений постичь, в себе обретая, себя обретя. Преследуй, охотник, бегущую дичь, охотник, терпенье, она уж твоя. За масками лица не наоборот, эмоции – качество, разум же – ось. Животные символы – это тот код, что нужно постичь, как ответ и вопрос. Деревья срубают, чтоб власть утвердить, такую, что волей в свободе жива. Охота питает всем тем, что родит, земля, что признает за сильным права. Миклуха Маклай. Философ – это человечность, и блеск иронии особый. Их сочетанием он отмечен в соединении дела с словом. Вас угрожают съесть, так что же? Что необычного здесь полно? Пусть кто-нибудь страну покажет, где не съедят других невольно. Но путешественника манит не форма, суть души движения. Он изучает в каждой грани кристалла сущность преломления лучей духовности сокрытой, что проявляет, отражая, она повсюдно и разлита, воображение поражает. Попав в далекие широты, своей ли волю и чужою, среди ландшафтов и погоды, встречаясь с разницей большою, вы неизбежно, без сомнения, неотвратимо и повсюдно людей найдете, что как тени начнут преследовать вас людно. Вы улыбнетесь им порою, не вредно право улыбнуться, общение родственно с игрою, пусть ваши чувства встрепенутся, и пусть рассудок ищет право, ведь он для поиска годится. Путей как сильным, так и к слабым, ко всем, кто хочет обратиться. Воображение с наблюдением ведут рассказ о человеке. Вот мир, как в тропиках растения, вот вы, вместилище и веха.
Болгарх. 17 врат, но брошено пространство, что повелел владыка защитить. Советник гуру прорицал во время транса о добровольце, должном кровь пролить, чтобы богов умилостивить страшных. Ведь страшен глад разгневанных богов. Так пало тело, дух восстал отважный и защитил земной юдоль кров. У главных врат с тех пор могила жертвы. Врата молчат, стихий струится бег. Он не последний пал, и пал, увы, не первый, ради веков чужих оставив личный век. Глава и храм, где памятников память, и время крутит омуты времен. Вот вход за стену, пыль следы оставит, лишь на мгновенье, погруженном в сон. Намхан Сан Сеонг. Горы украшены словно короной, стены по ним беспрепятственно вьются, чтобы преграду возвысить условно перед врагами, что до смерти бьются. Здесь можно их лишь условно представить. Время застыло, лед хрупкий скрывает образы тех, кто стремился здесь править, лики всех прочих, кто им уступает. Стены небесны, у неба живого белые контуры, знак поднебесья. Это приют не деяния, но слова, чаще раздумий средь буйного леса. Путь к отступлению обычно за стену, силу сбирают, чтоб после ударить. Только без нужды она дерзновенным, битва нужна им, что вечно в разгаре. Кротон. Твердь начала времен, что рождает огонь, там, где свет состязается с мраком. Вьются воды над ней тайной мощью своей, незнакомой пока еще с прахом, что наследовать будет всему, что дает хаос недр через сотни вулканов. Пепл и прах породят, когда морем объят будет контур вселенского стана. Этот остров огня, его душу храня, в мириадах мельчайших кристаллов будет дальше расти, расцветать и цвести, пряча в недрах цвета и металлы, элементов большой, сплав под первой водой, будет горы вздымать, разрушая сам себя средь стихий, что крушат, сжав тиски, все, что время потом обнажает. Память словно живет, так как панцирь дает представление на собственной плоти. Вглубь уходит порой и влечет за собой лики вечности в горной породе. Результаты послания, повсюду своя шифрологика калейдоскопа. Гнейсы свяжет гранит, в них огонь словно спит в мириадах частиц изотопов. Мандела. Край земли, что ступает по краю небес, это лезвие острой бритвы. Меж жестоких страстей и пугающих бездн, среди извечной, невидимой битвы, в этой битве с материей встретился дух, чтобы бросить природе свой вызов. В столкновении рас обособленных двух, рас распятых меж грязью и высью. В плоти двух океанов зажаты они против воли во имя надежды. Они друг перед другом и словно одни, созидая незримое нечто, ни дороги, мосты, села и города, но ту хрупкую формулу рая, где лишь люди без рас ныне и навсегда вместе общий свой мир созидают. О инерции сила, о ненависть мощь, здесь все просто, инстинкты первичны. Беспросветен их день, торжествует их ночь, и насилие образ безличен. Падать проще всегда, и сложнее лететь, над стихиями разум возвысив. Поступать вопреки, это значит посметь и разрушить законы и визы. Разрушение права во имя добра, созидание оно означает. Временам приступить, когда знаем, пора вновь пуститься на поиски рая. Притеснения и страхи, простив и забыв, стать отважными, в путь отправляясь.
Он уходит в безвестность, чей образ красив, но его не найдешь, не раскаясь. Вот смирение урок, духостойкость за ним. Только личность, не маска, учитель. Человеческий род в разных расах един. Это сад, и садовник, рачитель. Он всему дает время плоды принести после роста, развития, расцвета. Между двух полюсов к единению лети, дух отныне, меж мрака и света. Сказание о Непале. Веками в чреве Гималаев и в средостении небес, где континентов плоть сгорает, и горы высят круче бездн над вековечным тем разломом под острой гранью бытия, среди племен большого сонма, триградья лотоса земля сходилась, строилась, сливалась, магнитом разума сердца к себе влекла, в лучах играясь, маня, пугая, как гроза. В местах, как это, редких странах, средь свода власти мировой гнездятся силы всех желаний, страстей, царующих собой, отвагу, гордость и презрение, бесстрастие, холод, высоту, и свет кипит в их страшной тени, растя свой дух через щиту, душой воспрянув бренной плоти, чтоб смертность одухотворяя, богами стать в любом народе, смысл назначению даря. Менялись веры и народы в долине лотоса большой, и оставляли стены, своды, колонн и ниш великий строй, и статуи символов сплетения, слияние благовонных смол, стремясь стяжать благословение, чтоб всякий в тайне здесь нашел. Их вожди, цари-пророки, в Потане службу сотворя, ушли с уверенностью, боги над их творением парят. Так гурхам власть в удел досталась, мечам их мощь и королям. Обитель счастья обреталась в их новом царстве, где делам во славу силы посвящения и честь дарили и почет, и в горной сумеречной тени, где беспределен небосвод, средь рабства дольних стран окружных, свободу знали лишь они. Завет хранили не нарушив, служили скромно и в тени. Но вот гордыня обуяла рабов вокруг, свой дух неся в горнице царства, что давало приют, о многом не прося. И мятежи, и нестроения с годами стали все расти. Явились вместо веры мнения у многих мнительных в чести, став, заслоняя свет в их душах, прельстив безумием богатств. Так был подточен и нарушен столетий строй, значение каст. Влечет всегда безумие снизу, верхов безумие за собой. Грядут за ними катаклизмы, что зачарованы игрой, в нее все больше вовлекают костей, изъятых из живых. И роковой подстерегает удар, всегда в нежданный миг. И там, где место ожиданий совсем иных привычно всем, там, где порталы вечных зданий, сияние славных диадем. Так и король, что долго правил и был привычен всем везде, и жил, известен в доброй славе, рожденный будто при звезде, внезапно пал безумьем сына, сражен с женою и детьми, отцу стрелял наследник в спину. Так дни внезапно сочтены для трона гурхов мощных были, и пал престол уже навек, и злые козни победили, провозгласив, что зло не грех. Однажды утром на рассвете, вот для заката лучший миг, когда все спят, забыв про беды, забвенье горести и лих, земные недра пробудились, и грохот пики гор сотряс, все своды рухнули, разбились божеств фигуры, вечный глаз великой ступы словно треснул, пыль поднялась в лазурь небес. Так поглотило время бездна, что ввысь взошло в изломе бездн. Так покидают землю боги, внемли, живая слепота, высокомерие пороги ты приступаешь, и чиста, как будто совесть в убеждении, что все условность и игра, но приступив, бездомной тенью отныне станешь. Что ж, пора. Ты не один с собой будешь отныне гаснуть, а богов покой извечный не нарушишь, ведь он превыше дел и слов. Гора Рораима. По
Ограничье миров в мире джунглей и вод, облака, как прибой, омывают. Небеса, как покров этих древних пород, что творение тайну скрывают. Вот пространство плато, неприступны края, грани резкие точат стихии. Здесь дыхание не то, чувства словно парят, да и мысли как будто другие. Их немой разговор, ветров слаженный хор, света музыки овеществляет. Аскетизм и сна из всех красок одна впечатление навек оставляет. Гнусна действительность. Гнусна действительность, что жизнью все зовут, где все привиделось, но видимость ничтожна. И обессмысленно за временем снуют те, что так взмыленно прельщаются подложным. Века так было, да, природа и века, несовместимость та, что царствует от века. В чем образ вечности творит ее рука, и обеспечено ей имя, имя река. Смотрите в зеркало, глядеться позабудь, тебя проведало твое же загляденье. Бега за бегствами дают и рушат суть, слова за жестами мешают душу с тенью. Источник образов, подобий торжество, фигуры полосы, что контуры и грани. Весы подвешены, кругом же бесовство, над сном отверженных извечно алчит дани. Мономотапа. Великие камни скрывают молчание, великие джунгли их сны окружают. Величие это не встречно прощание, что только великие духом стяжают. Но дух, что возвысился, зависть познает. Он будет бороться один, без поддержки, кругом пустота. И про это он знает. Падение грозит, стоит только промешкать. Возводят всегда единицы строения до самых небес, окружая стенами. Зато не видать единицам прощения от всех, что не могут возвыситься сами. Одни из них слабы и зло выжидают. Когда же величие предаст себя слепо, другие сильны и к стенам подступают, их мощь окружая и справа, и слева. То двери откроют, вопрос из вопросов, но камни-свидетели, зная, не скажут. О, ненависть воин, ты приходишь как грозы, что неотвратимо свой норов покажут. Но опустошение имеет природу, противоположную сну запустения. От первого предохраняет порода, второй же – погибель под собственной тенью. Аурангзеб. Одиночество властных страдания. Император не знает прощения. Снисхождение для властных – деяния и орудие порабощения. Резок тот, кто терпение утратил. Тверд, кто в жертву принес свою мягкость, опасение спокойствия ради, утверждает грядущую ярость. Император наследует земли, император наследует воды, император гармонии внемлет, что возводит один год от года, и он знает, намаз совершая, что Аллах ему сна не прощает, а в себе произвол воплощая, разрешенное он запрещает. В расширении пределы все ближе, немощь близится так же незванно, возвышаются, что были ниже, и падение бывает нежданно, не зовет и не ждет повелитель, но берет и к себе призывает. Это власть для того, кто провидел, это слава тому, кто все знает. Чуждый мир уже здесь, наступая, потихоньку, незримо, неслышно, жизнь порой, как старуха слепая, причитая, сидит неподвижно и боится ступить на дорогу, что и рытвин полна, и ухабов. Чужакам ждать осталось немного, пресыщение запуганных слабо. Плод созрел, нет наследников боли, в час, когда грандиозно наследство,
Где же грань? Кто богат, обездолен? В мире свято лишь полное место. Император умрет своей смертью, что чужою оплачено жизнью. Жизнь всегда перед смертью в ответе, по таинственной, странной причине. Вследствие будет обильная жатва, соберет ее время иное, и с наследством расправится жадно, не считаясь со славой былою. Реклю. Природа с людьми в единении, одно не живет без другого. В единстве их суть откровенья, в забвенье проклятие рока. Сквозь страны, пройдя и ландшафты, ученый их суть отражает. Свет солнца и громов раскаты отныне собой воплощает. Он точен в деталях и связях, мечтатель, романтик в деяниях. Пытается он раз за разом поймать времена в расстояниях и их объяснить через судьбы народов, племен, индивидов. Природа вторгается грубо в сплетение духа и вида. Среда сквозь себя преломляет страдания, стремления, страсти. Ученый их суть прозревает, сбирая в единые части. Он сам одержим описанием, что целостным быть обещает. И личность свою, словно в здании, он личным трудом воплощает. Свобода идет сквозь границы, пределы свои раздвигая. Способна ли власть измениться, предволей себя упраздняя? Но воля – заведомый странник, и ей неизвестны законы. Ландшафты вторгаются в страны, и люди за ними исконны. Верди. В трагедии нас обрекают творить комедии звонкое жало, чтоб в наши сердца его позже вонзить, о них не заботясь немало, и с ядом его мы отныне живем, трудясь и свой труд ненавидя, гроши получая, мы все отдаем, себя не сдавая обиде. Творения скитаются, и карнавал всеобщий их плоть поглощает. Кто музыкой жив, тот у счастья украл ключ к краю, что путь освещает, а после приводит в обители тишь, что полнится снова трудами. Обиду и боль ты забудешь, простишь, есть то, что не сгладишь годами. И в книгах, и в жизни есть все, что дает творению импульс начальный. Их слово поет, и их делу дает стать частью души идеальной. Поэзия тело собой сотворит, что песня одухотворяет. Комедия с нами о том говорит, что опыт трагедий рождает. Зимрелим. В верховьях живут богатея все те, кого кормят течения. С верховий нисходит идея, в материи зря назначение. Здесь воды поля орошают из горных долин родниковых, и птицы весну возвещают, питая величие слова. Здесь мир успокоенно дышит, волнения прочих забыты. Покой — это небо и крыша, и стены с размеренным бытом, что в них не спеша отдыхает, решая дела без смятения, а прочие пусть не стращают, хлебая свои треволнения. Каналы подобие рая, поверхности стен отражают. Здесь верят в богов, вырастая, привыкнув к снопам урожая, к тому, что пришельцы влекомы наживой, почтением, порядком, доставят, что нужно, хоромам, что полнится сном и достатком. Стареют здесь все благодушно, провольные, далекие басни, слагать среди блага не нужно для душ, что хвалят ежечасно царя, оградившего сны их от правды кипящего мира. Он царствует в кущах красивых, низины же зло затопило. Сны краше, яснее и четче, когда пробуждение рядом. Враг близок и знает, что хочет. Обрушится вдруг водопадом, потопом равнины накроет, отрезав пути для спасения, но спящий доволен собою, забыв про природу течения.
Мамилюки. Рабы в этом мире свободных важнее. Для них открываются двери и души. Свобода без воли, рабство страшнее, коль всюду продажность и правит, и служит. Но лучше все ж та, что чужих приручает, и учит их слушаться воли единой. Приказ отдает, кто рабов отличает, платя за них рынку и Мекке с Мединой. Рабы за стеной постигают науку убийства и чести, забвения и службы. Они набивают со временем руку, себя совершенствуя в обществе лучших. Таких же рабов, отделенных от мира, людей и страстей, что друг друга смиряют. Семья их оружие, сабля, секира, доспехи и щит, что рабу доверяют. Почет обеспечен, дано уважение рабам, что отныне важней благородных. Они станут светом, что были лишь тенью. Они оседлают гордыню свободных, поскачут на ней в бесконечную битву, построят свой мир, предводителя выборов. Он прочен, как сталь, и острее, чем бритва. Он мерится силою в битвах и играх.